свою подкрепила силы старухи и придала ей отваги. Последний день зеленой недели, когда солнце зашло на полдень, она пошла в чащу леса, отыскала там сказанную колдуном поляну, очертила около себя круг клыком черного вепря, воткнула посередине в землю черную свечу, и свеча сама собою загорелась синим огнем. Вдруг раздался шум. С гиканьем и ауканьем, быстро, как вихрь, помчались через поляну несчетная вереница молодых девушек. Все они были в легкой, сквозящей одежде, и на всех были большие венки, покрывавшие все волосы и даже спускавшиеся на плечи. На одних венки сии были из осоки, на других из древесных ветвей, так что казалось, будто бы у них зеленые волосы. Девушки пробегали, минуя круг, но не замечая или не видя старухи, и она, откинув страх, всматривалась в лицо каждой. Смотрит, вот бежит ее Карпинка. Старуха едва успела ее схватить за левую руку и втащить в круг. Другие, видно, не заметили того на быстром и иступленном бегу своем, и, кикая и аукая, пронеслись мимо. Старая Фенна поспешно выхватила с земли пылавшую черную свечу, подняла ее над головой своей дочери, и мигом зеленый венок из осоки затрещал, загорелся и рассыпался пеплом с головы Карпинкиной. В кругу Карпинка стояла, как оцепенелая, но едва мать вывела ее из круга, то она начала у нее проситься тихим ласкающим голосом: «Мать, отпусти меня погулять по лесу, покачаться на зеленой неделе и снова погрузиться в подводные наши селения. Знаю, что ты тоскуешь, ты плачешь обо мне. Кто же тебе мешает быть со мной неразлучно? Брось напрасный страх и опустись к нам на дно Днепра. Там весело, там легко, там все молодеют и становятся так же резвы, как струйки водяные, так же игривые и беззаботные, как молодые рыбки. У нас и солнышко сияет ярче, у нас и утренний ветерок дышит привольнее. Что в вашей земле? Здесь во всем нужды, то голод, то холод. Там мы не знаем никаких нужд, всем довольны, плещемся водой, играем радугой, ищем по дну драгоценности и ими утешаемся. Зимой нам тепло подо льдом, как под шубой, а летом в ясные ночи мы выходим греться на лучах месяца, резвимся, веселимся и для забавы часто шутим над живыми. Что в том беды, если мы подчас щекочем их или уносим на дно реки? Разве мы от того хуже? Они становятся так же легки и свободны, как и мы. Мать, отпусти меня. Мне тяжко, мне душно будет с живыми. Отпусти меня, мать, когда любишь. Старуха не слушалась и все вела ее к своей хате, но скоростью узнала, что дочь ее сделалась русалкою. Вот пришли, старуха ввела Карпинку в хату. Она села против печки, облокотясь обеими руками себе на колено и уставя глаза в устье печки. В эту минуту черная свеча догорела, и Карпинка сделалась неподвижной. Лицо ее посинело, все члены окостенели и стали холодны, как лед. Волосы были мокры, как будто теперь только она вышла из воды. Страшно было
ночь над своей ужасной ее гостью, но, скрипя сердце, она осталась. Проходит и ночь. Карпинка сидит по-прежнему. Проходят дни, недели, месяцы. Все так же неподвижно сидит одна, опершись головой на руки. Все так же открыты тусклые глаза ее, бессменно глядящие в печь. Все так же мокры волосы. В околотке разнесся об этом слух, и все добрые и недобрые люди не смели ни днем, ни ночью пройти мимо хаты. Все боялись мертвеца и старой фенны, которые расславили ведьмою. Тропинка близ хаты заросла травою и почти заглохла. Даже в лес ходили соседние обыватели изредка и только по крайней нужде. Наконец бедная старуха мало-помалу привыкла к своему горю и положению. Уже она без страха спала в той хате, где страшная гостья сидела в гробовой своей неподвижности. Прошел и год. Все так же без движения и без признаков жизни сидела мертвая. Настала зеленая неделя. На первый день около полуденного часа старуха, отворяя дверь хаты, что-то стряпала. Вдруг раздались киканье и ауканье и скорый шорох шагов. Фенна вздрогнула и невольно взглянула на дочь свою. Лицо Карпинки вдруг страшно оживилось, синета исчезла, глаза засверкали, какая-то неистовая и какая-то пьяная улыбка промелькнула на губах. Она вскочила, трижды плеснула в ладоши и, прокричав «Наши, наши, наши!», пустилась, как молния, за шумной толпою, и след ее пропал. Старуха, мучаясь совестью, положила на себя тяжкий зарок. Она пошла в женский монастырь, в послушницы, принимала на себя самые трудные работы, молилась беспрерывно и, наконец, успокоенная в душе своей, тихо умерла, оплакивая несчастную дочь свою. На другой день, после того, как русалка убежала от своей матери, нашли в лесу мертвое тело. Это был поляк в охотничьем платье, и единоземцы его узнали в нем Казимира Чепку, ловкого молодого человека, бывшего душой всех веселых обществ. Ружье его было заряжено и лежало подле него, но собаки его при нем не было. Никакой раны, никакого знака насильственной смерти незаметно было на теле. Но лицо было синее, и все жилы в страшном напряжении. Знали, что у него было много друзей и ни одного явного недруга. Врачи толковали то и другое, но народ объяснял дело гораздо проще. Он говорил, что покойника русалки защекотали. Вот и закончился наш сегодняшний вечер.